Каждый год в конце лета сотрудники Калышкасской которые Владимир выезжают на море за пляжным золотом. Я вам не буду говорить, в какой стране мы находимся. Не буду рассказывать, на каком море мы находимся мы и в каком городе. В общем-то это понятно, потому что ни один кудрискатель не сдаст своих, как говорится, хабарных мест. Не будем доняться за пляжным золотом. Это э, колечки, сережки, цепочки, крестики, все то, что теряют купающие. В общем, статистика по прошлым годам такая, то, что за один день столы можно на где-то около 10 граммов золота, про серебро и вообще не а если говорить о монетах, то переводя на российские рубли, это где-то 200-300 рублей в Использовать мы будем ласты, обычные ласты. Маску у меня не очень хорошее зрение, я могу идти, эту маску у меня с диоптерами. с ныряльщика с грузами. Он не 9 килограмм, но если кто-то ныряет, например, в гидрокостюме, вот, то надо будет добавить. Но вес и груза просчитывается идеально. Я не буду использовать гидрокостюм, потому что вода 26 градусов и при заходе в воду облегчение воздуха не получает. На суше температура 34 градуса, в воде 25. Обязательно вот такой вот кошелечек для складывания находок. Он у меня с несколькими разделами для монет, для более ценных вещей. И подводный прибор. Меня часто спрашивают, что это за прибор, который я использую. Это аккомендискат. Но не пытайтесь его найти, потому что два года назад после остальной для подводного поиска можно использовать любой подводный прибор с дискриминацией, любой засмотровый. Чем хорош такой прибор? Я работаю на дыхании, я не одеваю аквалаунт или а еще что-то подобное. Вот. Очень просто локализовать. Очень просто. Глубина обнаружения такого прибора на монету где-то 7-10 сантиметров. достаточно. В песке, в плотных грунтах. Это глубина достаточно. Вот такой вот соловьиной тренью прибор реагирует на объекты из цветного металла. На монету железную или на любой объект из черного металла. Уже объект будет реагировать не трелью, а просто протяжным звуком. Монет за один заныр можно поднять где-то рублей на 50 на 70 то есть иногда в хороших местах выходило то что заныривая я вытаскиваю по 3-4 минуты их лучше собирать если посмотреть вот сюда это так называемый бун так называемый бун люди люди по старой традиции еще с советских временам заложенные уезжая с места отдыха бросал и также можно искать потерянные украшения, потому что при нырянии с Буна люди теряют золотые и серебряные украшения. Также монеты в большом количестве в тех местах, где люди подходят к морю. То есть идет набережная и какие-то лестницы для выхода на пляж. Вот в этих местах большое количество монет. Сейчас я буду одеваться и заныривать. вот такими монетами засеяно все дно и бросают вот с этой булы, с волореза вот, и вот их можно собирать здесь интереснее, конечно, находить крупные номиналы, Но в основном здесь бросают воду. Монеты такие вот, 5 копеек. Вот, их не жалко. По а году очень интересно. Рыба, рапана и другая всякая хрень живая. Где-то минут за 15-20 за ныряние. Золота нету, но, в общем-то, оно и не каждый раз бывает. 15-20 минут горения. Ну, вот так не работает.